Короче, снимаем мы нашу турбину, как Олег сказал, Олежко сказал, что, короче, ей все, она приехала. Короче, она жестко бросает масло, маслослив сделан неправильно, маслом подпирает ее. Короче, будем сейчас ее убирать, ставить назад обычный стоковый коллектор. Ну, в дальнейшем хочу купить редуктор, заварить его, задний редуктор, потому что у меня стоит самоблоком, хотя он загорел, но ничего, мы его попробуем реанимировать. Хочу сюда кинуть обычный редуктор, заварить его и будем обратно на бензине наваливать боком. Fresh as a mother say yeah, yeah. If you're living life to the max, say yeah, yeah. If you're making money for the fam, say yeah, yeah. If you hold it down for the gang, say yeah, yeah. If you're feeling fresh as a mother, say yeah, yeah. If you're feeling fresh as a mother, say yeah. Короче, все, сняли мы турбину, все поставили на завод, так как и было. Одно только, короче, когда поставил расходомер, он идет вместе с фильтром в корпусе. Когда на бензине начинаешь ехать, она вообще тупит, ничего никуда не едет. Потом, короче, думаю, попробую подключить газ. Подключил газ, она на газу не заводится. Оказывается, лопата, которая стоит в фильтре воздушном, там где расходомер, она не дает, короче, втянуть воздух. Я его снял, она завелась. Короче, результат, если честно. Короче, эти все турбины, вот то все, это мочмала, которую мы ставили. Да, если доработать и вложить денег нормально и сделать это все в нормальном бюджете, то в принципе да, оно будет ехать. Но с тем бюджетом, который был вложен в ту турбину, которую я установил, там честно вообще бред. Потому что та турбина сгорела вообще, у нее люфт, что осевой, что поперечный, короче, она просто жрала масло литрами. Во-вторых, она сделана неправильно была, маслослив сделан неправильно был. Короче, пока мы сюда поставили редуктор, я буду переносить его обратно на стандартное место, там где он и стоял, и ставить фильтр нулевого сопротивления. И я думаю, оно будет что-то ехать и нормально работать. Короче, на этом все. Короче, подписываемся, ставим лайки. На все хорошего. Подписываемся. Пока.